Сегодня я расскажу вам об одной вещице, которую я использую для пикников, для разведения костра зимой на снегу, для удовольствия. И вообще я приобрел этот переносной и сборный камин для того, чтобы осуществить одну свою мечту года 2 назад зимой. Я разжег огонь над самой глубокой точкой Байкала, то есть на льду, на большом удалении от берега. И постараюсь потом найти вам эти кадры. В общем-то, этот камин, он позволяет не только разводить огонь, но даже и мобильно его перевозить с места на место. Ну, приступим. Так, я, честно говоря, давно его уже не собирал. Сейчас вспомним, как все это делается. Значит, этот камин бывает двух видов. Во всяком случае, продавец его продает. То есть, есть из нержавейки, есть из титана. Вот из нержавейки я взял из нержавейки, потому что, как мне потом, собственно говоря, уточнил продавец, из нержавейки он держит лучше, скажем так, тяжелые грузы, то есть котелки. Сейчас точно цифру как бы вам не скажу. По-моему, он что-то говорил мне там про 6 килограмм. Ну, реально, сюда можно поставить ведро, друзья мои, спокойно. Ведро 10 литров спокойно. Вот. Ну, а титан, как вы сами понимаете, его немножко там будет вести. Так будет гнуться, все такое. Почему здесь сделал паузу? Вот первый камин, который я подарил. Ну, на Байкале, знаете, есть такая традиция, когда покидаешь это озеро, допустим, там после отдыха, принято вообще все раздаривать, все свои вещи. Так вот, первые камины, они стоили где-то $100. И там была такая конструкция, знаете, она собиралась из 4 отдельных элементов. Они просто так друг на друга защелкивались. А вот эта конструкция, знаете, она уже такая полусборная-разборная. Опа-на, видите? Я даже сам забыл, как все это делается. Так. Вот этот камин, он уже стоит где-то $40 всего лишь. Последний раз я брал. Так, по-моему, это делается вот так вот. Туда вставляется поддончик. В общем-то, отличие в чем? Первые камины, просто когда, если будете такой себе покупать, они были вот без этого поддона. Ну, это очень удобно, если вы куда-то решили перетащить, что там угли не сыпались. Вот. И они, соответственно, здесь не было вот этой конструкции, да, складной. А здесь, как-то я так что вспоминаю, там что-то, по-моему, надо было, он собирался из 4 частей. Разница вот такая была. И опять же, в первых каминах я что-то вот не помню вот этой сетки. По-моему, ее не было вообще. Могу ошибаться. Но одним словом, кстати говоря, размещу вам ссылку, покажу. Так, к нему прилагаются вот такие шпажки. Значит, делается это таким образом, вроде как у тебя здесь, вот так вот одна шпажка должна висеть, да, а на вторую здесь нанизываются там всякие сосиски. Но, честно говоря, всем этим не пользуюсь. Я как-то все привык жарить и подогревать вот на той вот сетке. Значит, дальше все это загружается вот таким образом. Так, по-моему, вот так. Вот так, буквально бах. Ну и все, в общем говоря, все готово. Так, а сетка у нас надевается... Я одеваю на самые крайние, с небольшим таким притягом, чтобы она как бы не выскакивала. Просто она иногда нагревается и может выскочить. Вот, сжечь не буду сегодня ничего, потому что холодно. Сегодня снимаю очень много роликов. Так, ну и, собственно говоря, вот сама конструкция камина. Нержавейка весит что-то грамм 250. Могу ошибаться. Вместе с конвертом, со всеми делами. Титановый весит, по-моему, 180 грамм. Ну, опять же, повторюсь, наверное, лучше нержавейка. Значит, здесь какие нюансы использования?
Ну, иногда бывает, как-то мы ездили, я там что-то готовил, какое-то изысканное блюдо, но, знаете, там были мокрые такие дрова, мокрый лес. И в таких случаях лучше, знаете, как делать? Просто берете вот так тупо. Тупо, как же я это делал, сейчас вспомню. Да, короче, это все я продевал вниз. Так, что у нас там мешает? Ага, мешает. У нас там... Оп. И все. Одеваем нашу сетку. Вот наш камин готов. Значит, ну, минусы какие я вижу. Кстати говоря, чуть нержавейка, наверное, начала ржаветь, однако. Ну да ладно. Потом, в принципе, можно будет поменять на какой-нибудь лист, наверное. Здесь вообще вот в чем плюс этого камина? Я его использовал на сплаве по реке Лена. Дело в том, что у меня были такие дни, да, когда буквально каждый день, не то что каждый день, а каждый раз, когда я вылазил на берег, тут же ко мне появлялся, подходил медведь. Они еще все потом, местные жители, удивлялись, что я до сих пор еще жив. Говорили, что у нас тут иногда по 3 охотника уходят, и медведь никого из леса уже живым не выпускает. Ну и, соответственно, у меня был какой-то запас топлива в лодке. А иногда, знаете, бывает камыш, бывает просто глиняный берег. Ну, высаживаешься на берегу и в любом месте разводишь костер. Я брал этот камин, знаете, для такой амбициозной еще цели, прямо сжечь в лодке. Но потом пришел к выводу, что это не очень удобно. Знаете, кастрюлька. Я, помнится, таким образом однажды на носу лодки приготовил компот. И вез с собой 5 литров компота. Местные жители, наверное, капитан судов до сих пор удивляются. Такая лодка была, такой дымок был. Все было интересно, но в лодке неудобно. Да и вообще как-то стараешься выйти и размяться. Но сегодня, знаете, я хотел вам рассказать, наверное, о чем-то немножко другом. Ну, разжигаю я здесь, как обычно, я показываю. То есть накидал суадров, да, потом просто разжигаю ватой. Вот, почему я сегодня показываю вам сборку этого камина и вообще зачем он нужен. Я этот камин использую в основном зимой. Дело в том, что туристы, вот особенно во время переходов, да, то есть в обед, они разводят костры, но я развожу либо из тех 3 чурок, как я вам показывал, рожек от свечи сова, либо же у меня есть вот такой вот камин, да, я просто из саней вытащил, собрал, здесь как бы чуть-чуть все согрелись там, санки перевернули, бросили, то есть как бы присели вокруг такого каминчика, да, и просто здесь в чем нюанс, вы можете этот просто вот камин, да, просто его положить в снег, вот, он потихоньку будет туда протапливаться, но здесь второй поддон, как бы никуда он уходить не будет, вот, и просто на снегу, ну, мы обычно сюда чайничек ставим такой, у меня чайничек там чуть больше литра, и он довольно-таки, по-моему, что-то минут, наверное, где-то за 20 закипает. Вообще, вот это вот путешествие с листом железа мне напоминает, знаете, был такой охотчик Байкала Травкин. Он сейчас в Малой Бугульдейке, в Куеде. Ну, там работает на базе. А раньше, вот зимой его частенько ходили. Он ходил, такое, знаете, есть железо, которое, по-моему, это алюминиевые листы, которыми обертывается теплотрасса. И вообще есть такой стиль хождения, знаете, по Байкалу с железом. Ну, просто сейчас у нас люди как-то, мне кажется, такие не очень забористые пошли. Ты просто берешь на таком куске алюминия длинном, несешь, прямо вот так вот, несешь сзади всю свою поклажу, потом ты на этом же куске алюминия, то есть как бы его куда-то под льдину заводишь, вокруг снегом
немножко так забрасываешься и, в общем-то, в этом жилье и ночуешь. Ну и третье использование, это прямо на этом листу можно разводить какой-то костер, топливо. Мы вот здесь ходили в лес, недалеко здесь. Как-то встретили снегоходчиков. Знаете, они, снегоходы у них там были где-то под 1 миллион стоили. А все эти снегоходчики ели буквально с какого-то ржавого железа. То есть они там готовили какое-то мясо жареное. Но одним словом, когда говорят, что длинные лопаты, да, то есть это имеет какое-то, в общем-то, реальное подтверждение. Но я вам предлагаю как бы пользоваться гораздо более такими, скажем так, цивилизованными способами. Вот. Тем более в конвертик все это быстро складывается. Я считаю, вещь замечательная. Почему-то туристы как-то вот, когда его видят, они всегда мне говорят, что сами удивляются себе, что такая очень-то простая идея не приходит им в голову. Но, опять же, повторюсь, основное его использование – это зимние костры. Костры на переходах. Просто, знаете, поднимает настроение. Вот. Я взял его для того, чтобы разжечься над самой глубокой точкой Байкала. Даже помню сейчас этот момент, я туда пришел, было уже под вечер. Там были совершенно такие, знаете, такие какие-то хлюпки. Обычно весь Байкал, он так очень весело трещит, а здесь такие очень такие длинные звуки, как от подводной лодки, от радара, сонара подводной лодки. В этом месте, наверное, должно было гореть какое-то практически синее пламя, но и если я вам скажу, что так оно и было, я думаю, вы мне поверите. Ну, постараюсь вам найти кадры, которые я называл эстетика. Эстетика розжига на зеленом льду. Это было уже в другом месте при хорошей погоде. И я спокойно вот возил огонь с собой в санях своих пластиковых. И я помню, в тот день мы жгли костер на льду. Да, и катались вокруг на коньках. Обязательно вам найду это видео. Так и назовем его. Использование камина, эстетика огня на зеленом льду.